Помашите мне ручкой, привет сделайте. Имин, пожалуйста, привет покажи. Есть, привет. Пап, тут надо было какой-то натиральный что-то, а я не взяла. Ничего страшного. Они хотят сесть на землю. Папа, я в поход пойду. Пойду в аквапарк. Папа, я хочу аквапарк. Папа, я хочу аквапарк. Папа, я хочу аквапарк. Папа, я хочу аквапарк. Я вырос. Еще раз так сделай, Имин. Побербус. Прямо свежий. Проверим, вода горячая или холодная. Пап, можешь проверить? Папа, завтра можно покатаюсь? Папа сказал, можно в тракторе только завтра. Можно, пожалуйста, в тракторе? Папа, понял? В тракторе в дороге. Папа, давай. Обратно туда. Минуты две. Сейчас на электрокаре был, я на подмоге. Сейчас я минуты две буду у ресепшена. Adam уже yemek istiyor. Ася, подожди, да, включайся. Вот, Мисс, привет покажешь? Ася, привет покажи. Onun kapına da koydum ha. Смотри, какая. Ася, будешь? Ася, будешь? Смотри.
Вот, кушай. Ням, ням, ням. Покушай. Все, покушай. Вкусненько. Как будто я буду пить. Мама, а потом мороженое. Hazır gelmiyoruz.
Я хочу сюда. Папа, я хочу вот сюда. А где Мончик? Esas ayaklarını çek. На кофте Да, очень много есть. Мама, посмотри. Мам, покажи. Мам, Мамаша. Привет, привет. Бублик. Пока-пока-пока-пока-пока-пока. Пока-пока-пока-пока. Ата пока-пока-пока-пока. Ayka, sen çağır Ayka. Hani Ayka? Ama bak. Yaşayıncını. не тяжело. Все, Сеня. И вот еще нужно зайти. Вот там мы были. Такой марш. Все, Ася. Дошли. Все, дошли мы.
Yavaş bak. Kolun acıyacak, kolun acıyacak. Yavaş. Haydi bakalım Mehmet Efendi üzümle. Ayak gelip geçicidir. Al bakalım. Такой Шоколадный шоколад, лимон. Да? шоколадный лимон. Лимон, да. Пойдем. Держи. Спасибо. Пока-пока. Это лимон. Давай, держи. Пик-пик. Держи. Спасибо. Ой. Спасибо. Иди с этой шафеткой.